Стучится глубокое синее, ночь наступает чернее сажи, сны не решают и сон, не отдых. В этом безвыходном закулисье я задыхаюсь без кислорода. Я пеленаю себя по лисье в собственный хвост и скулю бессильно. Спрыгнуть бы с чертовой карусели, милый мой, это невыносимо. Тянутся муторные недели, и, убивая меня построчно, как в янтаре ожидание стынет, сам мучительно из одиночества.